Экскурсия по Хортице, знакомство с казаками, один день в Бердянском аквапарке. Такая программа ждала львовских подростков. С дружественным визитом 250 участников проекта «Майданс» посетили наш город по приглашению Запорожской обладминистрации. На вокзале все как положено. Встречающий гостей оркестр и, конечно, первые лица области и города. В отличие от Запорожской, львовская команда майдансеров особых лавров на проекте не снискала. Тем не менее, ребята подружились, так что предложение приехать в гости приняли с удовольствием. Мне очень сподобалось. я рада, что я сюда приехала. И целом молодцы, мэр молодец, что нас нас І Мы очень рады, что мы приехали. Львовская делегация была довольно многочисленной, около 250 человек. Запорожская сторона, в свою очередь, предложила львовянам джентльменский набор впечатлений, визит в музей запорожского казачества, посещение комплекса «Запорожская Сич», а также Конова театра. Именно здесь гости из Западной Украины испытали настоящую бурю эмоций. Тут дуже красиво в місті, а від виступлення взагалі такі не передати. Очень інтересне. Тобто, я не знав, що таке возможно на лошадях. Я можу сказати, що мене дуже переповнюють емоції. Це реально було надзвичайно круто. Тобто, я в тоже ніколи не думала, що таке можна зробити на конях. Тобто ну, емоції ще досі переповнюють, мені надзвичайно сподобалось. Запоріжжя теж дуже-дуже гарне місто. Я сподіваюся, що я ще колись повернуся сюди. После Хортицы львовские майданцы провели мастер-классы, праздничный концерт во дворце спорта «Юность». Двухдневная поездка завершилась посещением Бердянского аквапарка. Кстати, в недалеком будущем запорожские майданцы с ответным визитом посетят Львов.